Вот я увидел первый лед в этом году. Класс вообще. Песковатское озеро. Поклевок нету. В общем, все как всегда. Ну что ж, пока все ловят подлещика или пытаются, по крайней мере, его ловить, я решил половить окуня. Люди приходят, приходят. Ну, в общем, я посидел полчасика, что-то не клюет ничего. Санек вон там все сидит. Поймает ли он? Ладно, сейчас попробуем окушка половить. Все, конец связи. Вообще клёва просто никакого нет. Я так предполагаю, вот из-за этих туч. И уже близко совсем к берегу стал. Ну, вообще, даже маленький окунь не клюет. Ну, вот мужики сидят вообще тихо-тихо. Ни у кого ничего. Еще похожу. Поищу, может быть, клюнет где-нибудь. В общем, не клюет, хоть убей. Санек хоть двух подлещиков поймал. А у меня тут... Все ближе и ближе к берегу подхожу, но толку все меньше и меньше. Может быть, сейчас снег пройдет, может быть, что-то изменится. Сложно сказать. Да, сегодня с погодой явно не повезло. И ветер, и снег. Не клюет совершенно. Продолжаем поиск рыбы. Не клюет сегодня. Ужасный ветер. И я не знаю, погода, наверное, сильно резко сменилась. Но окунь клевать, даже если не хочет, мелкий. Что тут говорить? Ну ладно, как-никак все равно выбрался на лед, все равно счастье. Хотя бы лед увидел. Вот туда, в ту сторону, если сходить, вон в тот же куток попробовать. Скажу, наверное, попробую. А так больше вообще никаких вариантов. Ну, ребята сидят. Ну, тоже не всех плохо. Сколько мест обошел, вообще на мормышку просто не хочет клевать, просто отказывается. В чем прикол, я вообще не понимаю. И так, и сяк уже, блин, хотя бы хоть какой-нибудь маленький окунь должен был бы клюнуть. Но нет, не берет. Скажи, это самый крупный.
Сазана. Не, ну видишь, вот что-то клюет. Ну что, не повезло, конечно, с погодой. Да и люди уже расходятся потихоньку. Потихонечку, потихонечку. Поймал я подлещика. Это вообще просто удивительно. Другу отдам. Так что такие вот дела. Сейчас время 11:30. Не клюет, не ловится. Ничего толком вообще. Ветер только сильный. И все. Ну, не повезло, конечно, немножко. Ну хоть поклевку увидел, и то хорошо. Я погоди, сниму все это чудо.